Триггер осени щелкнет на уровне первого этажа. Совсем у земли постепенно захватит кладку, поднимется к полуприкрытым окнам, к полуприкрытому окну. На предательство, на убийство я решусь для тебя, воздух осени чистый, хотя и прячет тебя в коридорах, наполненных холодом, среди приставов, среди пассажиров метро, между этих и тех, но занавеска, волнуема ветром, колеблются контуры в такт мотылькам и уносят в сторону сокольников, нелепые их оболочки, к мамлеевским полям драгоценную чешую. Но что пряталось во дворах, в огороженных рынках, почти позабылось, хотя слышно, стучат под трупами парка детали машины, так что суставы детей и предателей отзываются радостно и поет стадион, размещенный над горизонтом. Бессобытийный сон вытолкнул на холодные камни. Существует, вопреки схеме, смерть на холодных камнях. Драматично, то есть в принципе диалогично, раннее утро. Например, был у меня друг концепт, но и он неожиданно «отойди» прохрипел. Разделил территорию на четыре неравные части. В изоляции выключил телевизор, равно протагонист анонимного гнева в лобовой предметности описавшего круг, вернувшего на скользкий берег не вещи после еды. Посмотри на столе. Тело телу в коробке для передач опыта красного знамени языка. Не исключая возможности опыта красного знамени языка. В рамках схемы повествования утра идиома стимулирует идиота сквозь рваный рот на паркет. Кровь из носа вперед. Холодная до спазма в горле война. Ее пропаганда – беспрецедентная огласовка имени в ожидании кофе. Голосами муз, окруженные искаженными радиопередачами, полосами сегментов, во флуоресцентном кожухе засыпают в приемном покое, где розы и соловьи, металлический вокабуляр над карминной плесенью озера. Засыпает в тихом покое, затихающий и приглушенный, рассеченный и снова, снегом скользящим, дрожащей обладкой под языком, в алхимической травме, в неизбежной листве, снова движется сон, и над ним ртутные облака веселящего газа, сохшихся трав, медленное течение, и летящий над океаном замирает, и волны рельефов сочатся над ловленным звоном, пока под слоями пены на сушу вместе с атлантическим мусором волны выносят рыбу.